Производите тепло, однако эта фраза актуальна далеко не везде. Здравствуйте, с вами программа «Строить не перестроить» и я ее ведущий Андрей Довгопол. И сегодня мы находимся в уникальном доме, энергосберегающем. Зима в России – время, как известно, самое непредсказуемое. Сегодня тепло и может даже идти дождь, а на утро снег и мороз до минус 10. В таких условиях нужно сделать так, чтобы в доме всегда было тепло и уютно, несмотря ни на какие климатические катаклизмы. Однако даже самые высокотехнологические системы отопления в суровые холода будут потреблять энергоносителей больше, чем обычно. Да, безусловно, в вашем доме будет достаточно тепло, и это хорошо, и это правильно. Но сейчас, когда энергоносители дорожают с каждым днем, а в сельской местности не всегда бывают доступны, люди все чаще задумываются, как сделать так, чтобы дом потреблял как можно меньше энергии, но внутри помещения все равно поддерживалась нужная для жизни температура. Количество потребляемой энергии зависит от нескольких факторов: материала, из которого сделан дом, его теплоемкости, изолирующих элементов, площади строения. С недавних пор в России стали возводить недорогие каркасные дома канадского типа, и проблема отопления стала в этих строениях особенно остро. Слоеная конструкция, где кроме дерева практически нет каких-либо способных накапливать и отдавать тепло материалов природного происхождения, летом безумно жарко и душно, а зимой очень холодно. И для того, чтобы обогреть такой дом, система отопления и кондиционирования должна работать постоянно. А если батареи станут холодными хотя бы на полчаса, то температура в помещении опустится до уличного состояния. Именно поэтому группа инженеров-конструкторов и задумалась над тем, как достичь компромисса в постройке каркасного дома, сделать его недорогим, но одновременно и энергоэффективным. О том, как они справились с этой задачей, расскажет автор проекта Анатолий Наденный. Говорят, что этот дом, ну вот вы говорите, да, энергосберегающий, да? В чем это выражается? Ну, в чем Действительно выражается? ли потребляется меньше энергии и так далее? Ну, вот по данному дому у нас расчетная была нагрузка в 5 раз, мы должны были снизить на квадратный метр нагрузку, а реально она меньше где-то около 8 раз. То есть потребление топлива по аналогичным домам на квадратный метр, если пересчитать, то у нас в 8 раз меньше потребления, чем в аналогичных домах по обычной технологии, доступной или применяемым сейчас в строительстве. То есть, как я понял, может быть правильно, может быть неправильно, каким образом вы этого добились? То есть за счет того, что вы заложили геокар, за счет этой каркасной технологии, или за счет чего? Почему вот Нет, здесь же целый комплекс мер, которые мы применили. Во-первых, у нас подкрышное пространство – это жилое пространство, и оно также теплоизолировано, как и все жилое пространство во всем доме. То есть мы, если поднимемся наверх, посмотрим потолок, то у нас потолок имеет толщину свыше 50 сантиметров. Это тоже заполнено утеплителем. Да, и по всем, исходя из всех нормативов, как защитить утеплитель, в том числе дом, чтобы он был живым, то есть чтобы он был, как принято в народе говорить, дышащим домом. Поэтому здесь все соблюдено, и дом получается несколько отличным от обычного. Непривычные толщины стен, но они не удорожают строительство, а наоборот удешевляют. Как известно, существует несколько способов распределения тепла по дому – воздушный и лучевой. Сейчас в других домах, не энергосберегающих, обычных, используется прежде всего конвективный способ распределения тепла, то есть радиаторы, настроенные на обогрев прежде всего воздуха. С одной стороны, это правильно, однако если человек хочет распоряжаться выделяемым теплом рационально, необходимо оснастить дом радиаторами не только воздушными, но и лучевыми. Лучевое тепло распространяется по всему дому, отапливая не только воздух, но и предметы в помещении, в том числе и кожу человека. Такой обогрев похож на солнечное тепло, когда камни или песок гораздо горячее, чем воздух. При таком отоплении нагреть комнату можно гораздо быстрее, чем при воздушном, ведь горячий воздух готов проникнуть в любую щель и улетучиться. Возьмите хотя бы вентиляцию. Именно поэтому идеальным вариантом станет универсальный способ распределения тепла, в котором предусмотрены как лучевой прием, так и воздушный. И хочется сказать еще о том, что в теплом энергосберегающем доме размеры окон играют весьма важную роль. Вот мы видим здесь обычные нормальные окна, не витрины, как делают обычно для красоты. Тем не менее, конечно, вот окна излучают весьма много энергии, и даже если мы уберем составляющую энергетическую от стен и от крыши,
утеплив их многократно больше норм СНИПа, в данном случае стены утеплены в 3 раза больше, чем по нормам СНИПа, то все равно достаточно большое количество энергии у нас будет теряться в доме сквозь окна, которые тоже нужно закрывать в этом случае теплозащитными ставнями на ночь. И будет теряться большое количество энергии с воздухом, который должен для вентиляции поступать в дом и прогреваться. Но в данном случае дом состоит исключительно из экологически чистых материалов и не содержит никакой химии, никаких утеплителей на искусственной основе. Ни пенопластов, ни пенополистиролов никаких, ни экструдированных. И здесь нету вредных испарений, поэтому количество воздуха, которое необходимо этому дому для дыхания людей, может быть значительно меньше, чем по нормам СНИПа. Но тем не менее, все равно, конечно, его нужно греть. Эффективность потребления энергии и топлива зависит в том числе и от рационального расположения всех нагревателей в доме. Ведь тепло дают не только батареи внутреннего отопления и камин, но вы удивитесь, и лампы накаливания. Благодаря тому, что геокар не позволяет холоду с улицы заходить в дом, а обшивка из блокхауса помогает сохранить тепло внутри, даже обычная бытовая лампа в 60 Вт способна нагреть небольшое помещение. Однако в этом доме имеется и такой мощнейший источник энергии, как камин. Тепло камина используется здесь весьма рационально. Сквозь стены дома проходит дымоход, согревая помещение как на первом, так и на втором этаже. Также, если электричество в доме отключится и другие системы отопления тоже перестанут по какой-то причине работать, то с помощью камина можно будет не только протопить жилое помещение, но и нагреть горячей воды. Подробнее об устройстве камина на данном объекте побеседуем с нашим постоянным экспертом Андреем Курашевым. Андрей, вот что это такое за необычный камин и почему он такой странной формы? Можете нам рассказать? В энергосберегающем доме он энергосберегающий и не только потому, что у него теплые стены, а потому что в нем используются простые, эффективные, в том числе обогревательные конструкции. Вот, в частности, этот камин вообще считается неэффективной обогревательной конструкцией. Ну да, потому что он, значит, забирает огромное количество воздуха из помещения, открытый камин. И, как правило, в помещении становится от этого не теплее, а холоднее. И вот если вспомнить фильмы с англичанами, которые греются у камина в шубе, вот как раз это тот случай. Этот камин отличается от других конструкций тем, что он, во-первых, он привязан к этому дому и привязан к этому помещению. Обычно камины у нас владельцы домов выбирают по картинке. Жена или муж, или теща, кому-то нравится, тыкают пальцем в картинку и говорят печнику или каминщику: сделайте такой камин. Почему? Ну, потому что нам хочется. На самом деле геометрия камина, размеры топки, объем вытяжки зависит от конфигурации комнаты. Буквально зависит даже не только от кубатуры помещения, но и от расстояния до соседней стены. Поэтому грамотные печники и каминщики, они знают, какие камины можно делать в каком-то помещении, какие нельзя. Это первое. Во-вторых, этот камин сделан таким, вот с такими необычными реброобразными конструкциями для того, чтобы он излучал максимальное количество лучевой энергии, тепла. Если бы у нас тепло излучает плоскость, более ничего. Плоскость нагретая до какой-то температуры. Если бы у нас лицевая часть камина была просто плоская, то площадь ее была бы меньше, чем она вот такой сложной формы. И речь идет не об усложнении формы как таковой, а о том, что вот каждый кусочек этой поверхности, нагревшись, излучает тепло равномерно. Вот в данном случае он излучает на меня, потом туда, потом туда, потом туда, потом туда. И вот здесь стоит ряд таких полукруглых излучателей, которые трансформируют тепло равномерно во всю комнату, расфокусируя его на угол, сколько здесь получается, 90 градусов. Вот. Это повышает лучевую отдачу любого печи или камина. Вот такая конфигурация. То есть этим камином можно нагреть комнату, это в принципе? Да, этим камином. Даже если тут нет радиатора, можно нагреть комнату. То есть у него повышена лучевая составляющая.
таким образом. И поэтому и вот кирпичики специальные делают так, чтобы люди как бы об этом знают. Вот сейчас я вам проведу простой эксперимент. Сейчас я подожгу кусочек бумажки. Вот. И вот видите, здесь тяга достаточно высокая. Ну да. Вот я выношу его. И здесь уже практически у нас как бы тяги нету. Вот на расстоянии, видите, уже тяги внутрь камина, воздуха нет. Ну вот здесь, конечно, по низу есть, но в обычном камине у нас была бы тяга очень большая. То есть у нас бы вот, даже если люди курят вот здесь вот, дым устремляется в камин и вылетает. А здесь, видите, он вот дымит и практически не уходит в камин. Как это получается? Но это хорошо или Да, плохо? это хорошо. Это хорошо, потому что помещение не теряет свой теплый воздух. То есть оно теряет, но в гораздо меньших объемах. Это происходит благодаря тому, что внутри камина у нас, вот видите, такая решеточка. Вот такие решеточки есть внутри каждого камина. Но разница между этой решеточкой и обычными решеточками в том, что в обычную решетку воздух поступает, как правило, здесь внизу камина находится отверстие, поддув. Воздух поступает из комнаты в поддув сквозь решетку и выходит в вентиляцию. А здесь воздух поступает в решетку из подполья. Таким образом, для камина сделана специальная, отдельная, приточная вентиляция. Чтобы он не остужал воздух в комнате, он вентилирует подполье. Подполье этого дома достаточно обильное, обширное. И подполье любое должно вентилироваться. Вот, естественно, вентиляция подполья не всегда бывает хорошей и эффективной. А здесь как раз, когда топится камин, то подполье втягивает в себя свежий воздух, а старый, может быть, даже сырой, и какой-то вытягивает наружу. Так обычно делалось в русских печах, когда в деревнях люди жили. Иначе бы русская печь, которая топилась с утра до вечера, выгребала бы весь теплый воздух из помещения, из дома. Это второй момент. И третий момент. Вот мы не можем, к сожалению, этого показать, потому что все уже сделано. Вот в этом доме вытяжные каналы для теплого воздуха, что воздуха из котла, что воздуха из камина, совмещены с впускной вентиляцией, с втяжной. То есть, таким образом, теплый воздух выходит из дома, там есть разделение кирпичом двух каналов, а холодный воздух, наружный, заходит в дом и нагревается от теплого воздуха. Таким образом, мы имеем очень недорогую, естественную рекуперацию воздуха. Она, может быть, происходит не так эффективно, как в дорогостоящих рекуператорах, которые стоят десятки тысяч евро. Которые специально гоняют таким образом. Но эта рекуперация простая, естественная и не требует никаких технических устройств. Таким образом, воздух в дом приходит уже утепленный, уже прогретый. Ну, может быть, прогретый не совсем до комнатной температуры, но уже не морозный. То есть, если, например, на улице у нас минус 30, как прошлой зимой, да, было? Ну, как зимой часто бывает. То есть воздух минус 30, который, заходит, и уже здесь нагревается хотя бы до нуля. Хотя бы до нуля, да. То есть это уже во многом снижает теплопотери дома. Вот такая вот необычная конструкция камина. То есть и этот камин, и, в принципе, система отопления позволяет в достаточной степени экономить тепловую энергию. Да, именно так. И, собственно, экономить... Экономить, именно не просто экономить, а экономить простыми средствами, без участия технических приборов, вентиляторов, каких-то специальных сделанных вент-каналов металлических и прочее. Как вы помните, этот дом построен в Новгородской области. В этой местности очень силен холодный северный ветер, который способен выгонять тепло из любого дома. Именно поэтому здесь установлен двойной каркас. Ведь нужно помнить, что именно герметичность стен дома обеспечивает надежную защиту от уличных холодов. Конечно, добиться полной герметичности нельзя, однако постараться максимально снизить количество отверстий, через которые может выйти тепло, все-таки можно. Для этого, как в русских избах, щели забивают паклей или мхом. Как ни странно, но эти веками применявшиеся русским народом материалы являются гораздо лучшим заполнителем, нежели современные, искусственные, сделанные из химических полимеров материалы. Тему продолжит Андрей Курашев. Вот мы находимся сейчас в котельной вот этого теплого энергосберегающего дома.
И конструкторы дома ставили перед собой задачу сделать систему дома из доступных, эффективных, экологически чистых, в общем-то, материалов российского производства. В данном случае в качестве котла для отопления дома, потому что он все равно требует отопления, использован обычный российский котел, называется он КЧМ, он чугунный, котел на 40 киловатт, он очень недорогой, стоит порядка 10 тысяч рублей всего лишь. И здесь сделана система отопления с естественной циркуляцией, не зависящей от электричества. Вот мы видим из котла, вот так называемая труба, вот эта труба называется подача. Вот она идет, это называется центральный стояк, дальше он уходит на второй этаж, и там происходит разлив. Вот в данном случае термометр показывает, что мы только что затопили дрова, раскочегарили дом, приехав недавно, 60 градусов Цельсия температура подачи. Очень высокая температура, ну не очень высокая, но выше, чем нужно для дома. Просто нужно привыкнуть к тому, какое количество дров следует класть в котел. Мы приехали, сейчас дом еще практически не эксплуатировался, без опыта, нагрузили котел полным, вот сейчас он догорает. Котел, в принципе, неплохой. Вот чугунная крышка, открываются, догорают там наши дрова, которые есть. Есть у котла поддув, все достаточно просто. Единственным недостатком этой конструкции является то, что здесь отсутствует термостат, который обычно присутствует у дорогих заграничных котлов. Термостат следит за тем, чтобы температура горения внутри, температура теплоносителя не поднялась выше недопустимой, порядка 90 градусов. То есть, грубо говоря, чтобы он не вскипел. И закрывает поддув. Вот в данном случае в этом котле нет такого прибора, и нужно топить его просто с умом, иначе мы запросто можем вскипятить весь теплоноситель. Ну, в принципе, к катастрофическим последствиям это не приведет, потому что здесь трубы сделаны из железа, обычные стальные трубы. Вот это кусочки металлопластика, вы на них не смотрите, они просто для того, чтобы запитать рядом стоящий водонагреватель, бойлер. Вот. Вот здесь обратный клапан стоит. Вот бойлер запитан при помощи циркуляционного насоса, а вся система отопления простая, работающая на гравитационном принципе. Теплая вода, здесь, правда, залит тосол, теплый теплоноситель расширяется, поднимается вверх, холодный, соответственно, приходит вниз. Вот через эти трубы. Вот, собственно, все просто и незатейливо. А зачем тосол заливается? А тосол в системе нужен для того, чтобы этот дом был не замерзающим. Даже если хозяева уедут отсюда и бросят его зимой, то тосол не замерзнет до температуры порядка минус 20-30 градусов. Таким образом, приехав сюда в любое время дня и ночи, зимой, в любой мороз, можно разогреть этот дом и через пару суток уже здесь комфортно жить. Почему говорю через пару суток? Потому что дом из геокара обладает хорошей, большой теплоемкостью, несмотря на то, что он теплый, он еще и теплоемкий. Поэтому он не так быстро разогревается, хотя, в принципе, стены обиты внутри деревом, поэтому, если будет такой тепловой удар мощный, то будет сначала тепло, потом прогреются стены. То есть здесь все сделано очень правильно и хорошо. Единственное, конечно, я бы поставил более совершенный котел, но задача была поставлена сделать все недорогими российскими материалами, и она была успешно выполнена. А теперь давайте подведем итог. Энергосберегающий дом должен: А. Быть хорошо утеплен, причем не минеральными ватами, а природным материалом, типа торфоблока геокар. Б. Иметь хорошую, надежную, универсальную систему отопления. Однако это, конечно, не все, что можно было рассказать об энергосберегающем доме, но у конструкторов уже появилась возможность исправить ошибки на следующем объекте.